Этот разговор назревал давно, отметил президент. Тому причина – ситуация, которая дошла до того, что судебной ветвью власти недовольны все – и государство, и населяющие его граждане. То положение дел, которое складывается в органах судебной власти, честно говоря, вызывает определенное возмущение. Те решения, которые принимаются от имени государства, не выражают интересов государства. Законы существуют не только для простых людей. Законы исполнять должны не только отдельно взятые чиновники. Судьи не освобождены от всех этих процессов. Рауль Хаджинба отметил работу судов не только как неудовлетворительную, но и привел конкретные примеры принятия странных, порой противоречащих здравому смыслу решений. Вам, всем тем, кто в этой системе работает, лучше знать законы. Вы, наверное, больше соприкасаетесь с этими процессами, но это не говорит о том, что вы имеете право вести таким образом ситуацию, чтобы это выглядело, как будто бы у нас нет государства. За 3 года ни один судья в Абхазии не понес наказание. И это, по словам президента Рауля Хаджинба, не из-за показателей хорошей работы. Судьи, по мнению главы государства, стали забывать законы и не руководствоваться ими при принятии решений. Те или иные решения, которые принимаются, являются решениями, выражающими интересы нашего государства. Вот последнее время мы проигрываем решения, связанные с недвижимостью по школе, которая раньше была грузинской, сегодня перед 14-й школой. Слушайте, кто вообще дал право передавать в аренду школьные помещения, детские сады? Вы от этого не исходите? Сегодня мы проигрываем очередное дело по Пицунской теме детского сада. Слушайте, взяли, отрезали, как говорится, кусок земли от детского сада и передали каким-то коммерсантам. Да не каким-то, а известным коммерсантам. Слушайте, ради Бога, пусть они работают. Кто сказал, что не было этой работы? Но с какого боку я от детского сада должен отрывать эти земли и отдавать на коммерческие цели? Из ряда вон выходящие решения. В одном периоде принимается одно решение судебного органа, арбитражного суда, потом принимается совершенно другое, радикально противоположное тому, что было сделано раньше. Слушайте, объясните мне, что-то поменялось в нашей жизни? Законы изменились? Очень много нареканий и по теме, связанных с криминальными, как говорится, делами. Извините меня, мы с вами, здесь большинство принимавших участие в войне, воевали не для того, чтобы криминал у нас определял судьбу нашего государства. Глава государства очень жестко раскритиковал работу судов всех инстанций. По словам президента, они выходят за рамки своих полномочий, а прокуратура слабо надзирает за происходящим. Рауль Хаджинба говорил открыто и приводил примеры того, как судебные ведомства забывают о своем прямом назначении – вершить правосудие. Считаю, что тот закон, который мы приняли в свое время в предыдущем созыве парламента, оказался рановато принятым. Все его хвалили, и большей частью сами представители судебной власти, потому что там, наверное, все-таки именно вопросы социального аспекта больше, наверное, подвигли и вас, и нас рассчитывать на то, что все-таки в органах судебной власти ситуация изменится в лучшую сторону. Если органы судебной власти не хотят работать на благо государства, в интересах государства и от имени государства, необходимо принимать решения, уверен президент. У квалификационной коллегии судей особого органа судейского сообщества множество полномочий, в том числе предупреждение судьи, понижение в квалификационном классе и даже прекращение его полномочий. Но по мнению первого заместителя руководителя администрации президента Дмитрия Шамба, квалификационная коллегия судей мало что может изменить. ККС привлекает к другим видам взысканий, выговор, замечания, собирается обсуждать вопрос, даже на его материальном положении судьи это никак не сказывается. Квартальная премия, как выплачивалась, так и выплачивается, обсуждается, что это законом предусмотрено, что квартальная премия. Тогда в чем смысл дисциплинарных наказаний, вообще в чем смысл тогда ККС будет наказывать взыскание? Судья вышел, максимум
на заседании когда моральный дискомфорт испытал и пошел дальше работать. Рауль Хаджинба дал поручение своей администрации изучить ситуацию. Глава государства попросил включиться в работу и парламентариев. Нисфаршба, Тимур Гугохи, Абхазское телевидение.